У великому місті з пересуванням проблем немає: метро, автобус, тролейбус, трамвай, таксі, власний транспорт. На перший погляд це виглядає чудово, але чомусь у час пік увесь цей різновид перетворюється на одну тягучку. Є така штука, яка називається транспортна модель. в багатьох ну то продвинутих містах то ця і коли градоуправители да, э, там, планируют там, какие-то застройки. Э, то есть они в эту модель вводят данные и начинают играться. То есть и смотреть, как изменятся транспортные потоки. Соответственно, там, нужно там, менять транспортную инфраструктуру, там, либо нужно оптимизировать э, городской транспорт, э, либо каким-то образом там, призывать э, там, людей, водителей. Там, ну, то есть как-то по-другому перемещаться по городу. А, вот. Но у нас, опять же, то есть у нас этого нет. Принаймні, транспортна модель українських міст в останнє виду змінювалася ще за радянських часів. А часи йдуть. Інтенсивність руху зросла з тих часів у рази. Є така штука, яка називається транспортна модель. В багатьох продвинутих містах вона існує. І коли градоуправители да, э, там, планируют там, какие-то застройки. Э, то есть они в эту модель вводят данные и начинают играться. То есть и смотреть, как изменятся транспортные потоки. Соответственно, там, нужно там, менять транспортную инфраструктуру, там, либо нужно оптимизировать э, городской транспорт, э, либо каким-то образом там, призывать э, там, людей, водителей. Там, ну, то есть как-то по-другому перемещаться по городу, вот. Ну, у нас, опять же, то есть у нас этого нет. Вот тоже группа энтузиастов из Киева вы решить и хоть частково эту проблему за помощью ведомого у в так званого карпулинга. Вариантов перемещения может быть масса в городе. То есть это может быть общественный транспорт, то есть это может быть такси, то есть можно как бы вот использовать там карпулин, да, то есть совместное использование частного автотранспорта в городской среде. Метод нехитрий відомий давно. Але як знайти попутника чи водія, який згоден підвести. Вирішили проблему пошуку ті ж кияни. Вони створили спеціальний додаток, який дозволяє стопити автівку онлайн. Ми создали сервіс приложення, яке дозволяє людям знайти друг друга, які хочуть ну, то есть один хоче підвести, другий пасажир. А на самом деле, Аналогов сервису ну, нету, потому что то есть, есть очень много сервисов классического карпулинга магистрального, когда люди едут из города в город, они друг друга там, договорились через сайт и подвезли. А вот сделать это в режиме реального времени, когда ты вышел, нажал кнопочку, и если твой маршрут совпадает с маршрутом, то есть ты не вызвал такси, а если твой маршрут совпадает с маршрутом человека, который едет, то, соответственно, этот человек тебя видит. он може підтвердити, що как бунт тебе увидев, і це, звісно, таким образом взяти тебе і підвести. Причина тягучки саме приватні автівки. Основна ідея карпулінга і полягає у тому, аби зменшити їхню кількість на дорогах. Антон пояснює ідею на конкретному прикладі. Якщо ми беремо Київ, то у нас є центр, в якому працює більшість народу. а у нас є спальні масиви. Да, то есть огромный массив Троещина, Поздняки, Харьковский, Борщаговка. Ну вот если с Поздняками, с Харьковским, там более-менее понятно, есть метро, с Борщаговкой тоже более-менее понятно, есть скоростной трамвай, который может доставить в центр, то вот вопрос Троещины, то есть это ну, полный коллапс. Ребята из Киевского манифеста посчитали, что вот на Московском мосту 95% транспорта это частный, 5% транспорта – это городской. При этом городской транспорт перевозит 50% народонаселения Троещины. Да? Ну, это там, полмиллиона человек, считаем, да, 250. Карпулинг не вырешить проблему масштабно, попереджають авторы концепции. У їхніх глобальных планах змінити транспортную модель Киева. Пилотный проект стартует саме з району Троєщина. Вот сейчас как бы, мы там начали определенные движения, связанные с выделенной полосой для общественного транспорта и с продвижением идеи карпулинга для того, чтобы троечиченцы подвозили соседей, вот везли их на работу, таким образом увеличивали количество, увеличивали коэффициент использования частного транспорта, таким образом экономили себе там деньги на топливо, на амортизацию автомобиля и плюс, соответственно, разгружали московский мост, который является тем бутылочным горлом. Чи властные пассажиры недоскональность транспортной системы места. у у традиційній рубриці Думка громади»? Нравиться. вроде бы я езжу на метро, никаких проблем нет. На автобусе я сильно не езжу, но вроде бы тоже ничего не замечал. В принципе, я пользуюсь метро, поэтому меня как бы устраивает та ветка, которой я пользуюсь. Ну, как бы мне кажется, у нас хорошо с транспортом. Но если есть пробки, то это, видимо, проблема в подземных переходах. Потому что люди тоже должны по поверхности как-то двигаться. Это, естественно, задерживает транспорт. Ну да, в основном тягучки, неурегулированность, движения, э, так сказать, отсутствие приоритета общественного транспорта, дублирование маршрутов разных, э, отсутствие нормальных парковок. То есть ну, тут список большой. Предлагать можно все, что угодно, я не вижу, чтобы было желание что-либо выполнять жизнь. Я не думаю, что большинство людей процентов 90, вообще понимают конкретно, чего они хотят. И понятие улучшения тоже каждый может видеть по-разному. Для одного улучшения, чтобы трамваи ходили каждые две минуты, для другого улучшения, если трамваи не будут ходить вообще. Лично мне, как велосипедисту, не хватает охраняемых парковок и велодорожек. То есть, ну, большинство, когда я был в Париже, например, там велодорожки, они есть везде. И они имеют свою систему полноценно развитую. То есть этого бы очень, конечно, хотелось. Хотя должен сказать, что по сравнению с другими городами Украины здесь еще очень неплохо в плане вообще общественного транспорта. Я пользуюсь метро, в метро меня устраивает. А велосипедом, наверное, не очень удобно у нас по городу ездить. Ну, хотелось бы, как в Вене, чтобы отдельная дорожка для велосипедистов и чтобы инвалидам было тоже как бы, удобно передвигаться по городу. С вами программа «Фабрика идей». І ми говоримо про те, какой може бути транспортна розв'язка у великих містах України.